Люди, отправившись в лес, но не имея достаточного опыта, незнакомые с местными условиями, легко сбиваются с дороги и, потеряв ориентировку, оказываются в бедственном положении. Человек, заблудившись в лесу, оказывается во власти страха и растерянности. Как же должен вести себя человек, заблудившись в лесу? Потеряв ориентировку, он должен сразу же прекратить движение и попытаться восстановить ее с помощью компаса или пользуясь различными природными признаками. Если это сделать невозможно, лучшее, что можно предпринять, организовать временную стоянку, построить убежище из подручных материалов, развести костер, пополнить запасы пищи из кладовой природы и ожидать прихода помощи. Приняв такое решение, необходимо подыскать подходящий участок для будущего лагеря. Итак, что же делать, если вы заблудились в лесу? Опытные люди, месяцами жившие в глухих лесах, работавшие в них в разное время года, знают, что лес – это огромный живой организм, небрежностей и ошибок не прощает, уважает труд и знания. И чтобы почувствовать себя в лесу своим человеком, нужна немалая подготовка, ибо много бед принесла людям их собственная неумелость. Между тем, беды можно избежать, если усвоить главное – природа шуток не любит. Возьмем одну из ситуаций. Человек оказался один в глухом лесу. Ему нужно самому раздобыть воду, пищу, устроить ночлег, сориентироваться и найти дорогу к людям. Простые задачи. А если решать их не день и не два, а месяц, без чьей-либо помощи? Ситуация эта вполне реальная, несмотря на кажущуюся фантастичность. Что же надо уметь человеку в подобной ситуации? Во-первых, преодолеть страх и сохранить самообладание. Во-вторых, суметь оказать первую помощь себе или пострадавшим спутникам. В-третьих, защитить себя от неблагоприятных погодных условий – зноя, холода, дождя, ветра, снега и тому подобное. В-четвертых, найти воду и пищу. И, наконец, подготовить сигналы бедствия для поисковых групп, попытаться установить связь с людьми. Остановимся на некоторых основных моментах. Итак, первое. Преодолеть страх. Это вовсе не так просто, как может показаться некоторым. И к этому тоже надо готовиться. Психологически. Есть люди, которые панически боятся леса, так же как и другие боятся высоты, глубины и так далее. Прежде всего им надо выработать в себе уважение к лесу и усвоить хотя бы простые знания о нем. Также надо быть готовым в любых условиях сохранять самообладание. Существует два вида страха – контролируемый и бесконтрольный. Последний – это по сути дела паника. Самое опасное состояние, лишающее человека способности осмысленно бороться за свою жизнь в опасной ситуации. Или, применительно к лесу, когда человек, сбившись с пути в лесной чаще, все больше и больше теряет ориентировку. Мечется по лесу, спотыкаясь об бурелом, спешит вперед, уже не думая о верном направлении. И, наконец, когда напряжение его доходит до предела, он останавливается, уже совершенно не понимая, где находится, но не в силах сделать больше ни шагу. Контроль же над собой позволяет мобилизовать волю на поиск оптимального на данный момент решения, и, как правило, оно приходит. При потере ориентировки в лесу надо сразу же прекратить движение, постараться успокоиться и трезво осмыслить свое положение, с тем, чтобы принять правильное решение. Нужно попытаться восстановить ориентировку с помощью компаса или пользуясь различными природными признаками. Иногда, заблудившись, надежнее всего вернуться по своим следам к точке начала движения и ориентироваться снова. Для этого, передвигаясь по лесу, необходимо запоминать по возможности свой путь, замечая по дороге предметы, могущие служить ориентирами, просеки, дороги и их пересечения, реки, ручьи, и их характерные изгибы, поваленные и сломанные деревья, явно выраженные формы рельефа, то есть обрывы, ямы, овраги и так далее. У опытных людей этот прием отработан до автоматизма. Кстати, он пригодится не только в лесу, но и где угодно, например, в незнакомом городе. Если вернуться по каким-либо причинам нельзя, то надо выйти к любому линейному ориентиру – реке, дороге, просеке, направление которых известно. Или, к примеру, определить направление на дорогу можно по звуку проходящих автомобилей или поездов.
Вообще, перед тем, как идти в лес, даже ненадолго, полезно посмотреть карту этой местности. Но, конечно же, самые надежные ваши спутники – это компас и карта. По возможности их надо иметь всегда и уметь ими пользоваться. Этот вопрос слишком объемен, и останавливаться на нем мы не станем, тем более, что по нему существует масса специальной литературы. Лучше кратко перечислим основные приемы ориентирования, доступные практически каждому. Широко известен способ определения севера по Солнцу и часам. Для этого часовую стрелку часов, поворачивая их в горизонтальной плоскости, надо направить на Солнце. Биссектриса угла между часовой стрелкой и цифрой 12 приблизительно укажет на юг. Юг до 12 часов будет вправо от Солнца, после 12 часов влево. Ночью лучше всего ориентироваться по полярной звезде, которая всегда показывает направление на север, не участвуя в видимом движении звезд по небу. Полярную звезду легко найти по созвездию Большой Медведицы. Для этого надо провести воображаемую линию через две крайние звезды ковша Большой Медведицы, продолжив ее на расстояние в 5 раз превышающее расстояние между звездами. Там и будет находиться полярная звезда. Этот способ намного более точен, чем ориентирование по Солнцу. Мхи и лишайники на коре деревьев на больших камнях в старых строениях расположены преимущественно на северной стороне. Сравнивая несколько деревьев, можно по этому признаку довольно точно определить линию север-юг. Кора деревьев с северной стороны бывает грубее и темнее, чем с южной стороны. Это заметно на березах, ветви с северной стороны более редкие и чахлые, с южной более густые. Второе. Первая помощь себе или пострадавшему спутнику. Отправляясь даже на короткую экскурсию в лес, надо захватить с собой бинт, йод, пластырь. В длительной экспедиции необходимо иметь аварийную медицинскую аптечку. Ее комплектуют в зависимости от климата и местности. Естественно, может случиться, что аптечки нет или она утеряна. Тогда надо использовать подручные средства. Жгут для остановки может заменить веревка, ремень или ивовый прут. Перевязочный материал – любая имеющаяся под рукой ткань. Ваш шейный или носовой платок, майка или рубашка. В качестве медикаментов можно и нужно использовать имеющиеся в лесах лекарственные растения. Например, сфагновый мох, растущий в изобилии на торфяных болотах. Он прекрасное кровоостанавливающее и бактерицидное средство. Нужно просто приложить его к ране и сверху наложить повязку. Рана быстро и хорошо заживет. Заваренные листья черемухи хорошо пить при желудочно-кишечных болях и жидких стулах. Также в этом случае пьют отвар зверобоя. Малина и клюква – отличные жаропонижающие средства. И подобных примеров можно привести множество. Вывод. Путешественник должен обладать каким-то минимумом медицинских знаний и уметь использовать их на практике. Третье. Защититься от неблагоприятных условий климата. Или, иначе говоря, уметь построить из подручных средств временное убежище, которое позволит переждать непогоду. Навес, шалаш, чум, нора в снегу. Подобных укрытий немало, но нужно знать, как, где и какое из них построить. Простейшие из них навес и шалаш. Лучше всего сооружать их из нескольких прямых жердей и елового лапника. Летом можно использовать ветки лиственных деревьев. Лапник и ветки укладываются на крышу навеса или шалаша снизу вверх, черепицеобразно. Хорошо, если под рукой будет легкий тент, пончо, кусок полиэтилена. Их можно растянуть на жердях значительно быстрее. Зимой можно вырыть в снегу глубокую нору в виде окопа. Дно услать лапником, крышу сделать из жердей, покрытых лапником, и забросать снегом. Хорошо ночевать у таежного костра надии. Его делают из 3 смолистых, сухих, лучше всего сосновых бревен. Угли обычного костра разгребают вдоль. Поверх них рядом параллельно друг другу кладут 2 толстых бревна. Основная часть углей оказывается между ними. И затем на нижние бревна также параллельно кладут 3-е бревно. Чтобы бревна не раскатывались, их укрепляют вбитыми в землю колышками. Для большего тепла можно возвести за костром из жердей деревянную стенку-отражатель. Рядом с надьей можно спать, не опасаясь замерзнуть даже в сильные морозы. Такой костер горит ровно и долго. В жару следует опасаться солнечных ожогов и тепловых ударов. Тело и голову
защищать соответствующей одеждой. Четвертое. Обеспечение водой и пищей. Если у вас нет с собой аварийного запаса пищи и воды, то придется добывать и то, и другое на месте. Наши леса, особенно в летнее время, достаточно богаты различными дарами, пригодными в пищу, ягодами, грибами, орехами, съедобными травами, кореньями, насекомыми. Если угрожает голод, умелый человек, даже не имея специальных орудий, сможет добывать мелкого зверя или птицу, поймать рыбу. Но даже если человек остался один в глухом лесу, сравнительно ненадолго, ему необходимы конкретные знания. Надо уметь отличить съедобные грибы и ягоды от ядовитых, знать, какие растения съедобны. И, наконец, пятое. Подготовить сигналы бедствия для поисковых групп. Простейшее, надежное и эффективное сигнальное средство – костер. В лесу его следует разводить на обширной поляне или возвышенном месте, так, чтобы ветви деревьев не задерживали дым. Для того, чтобы дыма было больше, в огонь кладут мох, ветки можжевельника, хвою. Ночью, наоборот, костер должен гореть как можно ярче, нужно подкладывать сухие дрова. Как сделать сигнальное зеркало? Если нет настоящего зеркала, его можно изготовить из фольги или блестящей крышки от консервной банки. Отраженные лучи следует направлять на самолет или вертолет. С высоты 1–1,5 километров такой сигнал заметен до 20 километров при условии хорошей видимости. И еще. Все, что выходит за рамки обычного, будет замечено поисковиками. Поэтому нужно отмечать знаками направление своего движения. Например, выложить стеллу из камней на земле, привязывать к ветвям деревьев вешки из ярких тряпок. Или, если нет тряпок, вставить в расщепленный сучок дерева сосновую шишку. В общем, тут все ограничено вашей фантазией, смекалкой. Главное, чтобы это выделялось из окружающего вас пейзажа и носило следы деятельности человеческих рук. Правильный выбор места привала в лесу. Правильный выбор места позволит в дальнейшем избежать многих ненужных неудобств. В первую очередь оно должно быть сухим. Хотя найти такой участок нелегко, особенно в моховых лесах, где землю сплошным ковром покрывает сфагнум, жадно впитывающий в воду. Затраченное на поиск время окупится с лихвой. Не придется то и дело сушить влажную одежду и обувь, а по ночам дрожать от промозглой сырости. Расположиться лучше всего поблизости от ручья или речушки, на открытом месте, чтобы всегда иметь под рукой запас воды. Кроме того, прохладный ветерок, постоянно дующий в ночные часы, будет лучшей защитой от нападения полчищ гнуса, чем репелленты и дымокурные костры. Временным укрытием может служить навес, шалаш, землянка. Выбор типа укрытия будет зависеть от умения, способностей, трудолюбия и, конечно, физического состояния людей, поскольку в строительном материале нет недостатка. Однако, чем суровее погода, тем надежнее и теплее должно быть жилище. Для удобства размещения на каждого члена группы должно приходиться примерно 2 на 0,75 метра площади. Приступая к строительству, необходимое количество материалов следует заготовить заранее. Конечно, все строительные работы значительно упростятся, если среди имущества есть топор. Однако этот обыденный предмет в руках неопытного человека может стать причиной серьезной травмы. Вот почему, работая топором, необходимо придерживаться некоторых обязательных правил. Прежде всего следует проверить, насколько надежно закреплено лезвие топора к ручке. Если оно болтается, скользит, надо закрепить его клиновидной распоркой из твердого дерева. Рукоятка топора не должна иметь трещин, иначе она может обломиться во время рубки. Топор должен быть хорошо заточен. Тупой топор при использовании требует применения большей силы, а тем самым снижается точность ударов. Облюбовав подходящее дерево, надо удалить нижние ветви и очистить подножие ствола от кустарника и высокой травы. Затем, став в удобную позу, так чтобы обе ноги имели прочный упор, первую зарубку делают на высоте 30–40 см от земли, с той стороны, в которую должно будет упасть дерево, лучше всего со стороны естественного наклона. Углубив зарубку до половины толщины ствола, наносят несколько ударов с противоположной стороны, чуть выше сделанной зарубки. Если рукоятка топора коротка, рубить надо, опустившись на колено. Закончив работу, лезвие следует хорошенько обтереть ветошью и воткнуть в сухую колоду или пень.
Не рекомендуется использовать для этой цели свежесрубленное дерево. Носить топор полагается в чехле и обязательно так, чтобы лезвие его смотрело в сторону от человека. Это предупредит травму в случае неожиданного падения человека. В теплое время года можно ограничиться постройкой простейшего навеса. 2 полутораметровых кола толщиной с руку с развилками на конце вбиваются в землю на расстоянии 2–2,5 метров друг от друга. На развилке укладывается толстая жердь, несущий брус. К ней под углом 45–60 градусов прислоняют 4–5 жердей и закрепляют веревкой или гибкими веточками. К ним параллельно к земле привязывают 3–4 жерди, стропила. На стропилах, начиная снизу, черепицеобразно, то есть так, чтобы каждый последующий слой накрывал ниже лежащий примерно до половины, укладывается лапник, ветви с густой листвой или кора. Из лапника или сухого мха делают подстилку. Навес окапывают неглубокой канавкой, чтобы в него не затекала вода в случае дождя. Более удобен для жилья двухскатный шалаш. Строится он по тем же правилам, но жерди в этом случае укладываются по обе стороны несущего бруса. Передняя часть шалаша служит входом, а заднюю прикрывают 1–2 жердями и заплетают лапником. Прежде чем приступать к строительству, заготавливают в необходимом количестве нужные материалы – ветви, брусья, лапник, кору и тому подобное.